Я гражданин Российской Федерации, бывший военнослужащий вооруженных сил России. Проходил службу в одной из воинских частей в городе Самара. В мае 2014 года вместе с личным составом военной техникой и вооружением воинской части был переброшен на территорию Ростовской области, в непосредственной близости от границы с Украиной. В мае-июне 2014 года наша часть неоднократно поднималась по боевой тревоге. Личный состав получал оружие и боеприпасы. Мне стало известно, что в Луганскую и Донецкую области нелегально направлялись российские кадровые военные, большую часть которых составляли военнослужащие и спецподразделений ГРУ. Кроме того, на украинскую территорию для поддержки террористов перебрасывалась легкая и тяжелая бронированная военная техника. Также я был свидетелем того, что российские воинские части переброшены границы с Украиной дополнительно комплектовались выходцами из Северного Кавказа, которые крайне негативно высказывались в отношении украинцев. Из бесед с командирами, со служивцами я чувствовал, что дело идет к войне с Украиной. Ее целью, как говорили нам командиры, является, являлась защита проживающих в Украине русских от неонацистов и правого сектора. Российское телевидение непрерывно описывало события на Украине, в Украине с негативной стороны. При этом я имел возможность неоднократно переписываться в социальных сетях с некоторыми жителями Украины и понимал, насколько искажена та информация на российских телеканалах, насколько несправедливым являются оценки событий в Украине со стороны моих командиров и опасными планами руководства России в отношении братского народа. Я принял решение не принимать участие в возможном брат... возможной братоубийской войне, Осуждаю политику руководства России в отношении Украины, в том числе захват территории Крыма, поддержку террористов и сепаратистов в Донецкой и Луганской областях путем поставок вооружений, кадровых военных и наемников с территории России. Мой ход на территорию Украины является выражением протеста против политики Российской Федерации в отношении дружественного народа. Понимая, как могут расправиться со мной российские власти, если я возвращусь в Россию, я намерен просить в Украине статус политического беженца.